Экс-президент Грузии Михаил Саакашвили призывает власти обратиться за вакциной к Мальте. По словам Саакашвили, страна готова поделиться препаратом с неимущими государствами. Я делаю правительству Грузии конкретное предложение. Надеюсь, они прислушаются. Есть такой член Евросоюза, остров Мальта. ЕС раздала вакцины странам, членам, и Мальта получила на 1 миллион доз больше, чем ей было необходимо. Теперь мальтийское правительство решило раздать эту вакцину более бедным странам, в категории которых, к сожалению, на данный момент, к счастью, входит Грузия. Невозможно, чтобы этой информации у вас не было. Какая она есть у меня? Я знаком с тамошним правительством, в числе информация доступна в открытом источнике. Почему вы не обращаетесь к мальтийским властям, почему не просите, чтобы хотя бы часть этих вакцин безвозмездно была передана в Грузию? Почему вы не шевелитесь, заявил Саакашвили в эфире телеканала. По его словам, таким поступкам властей есть объяснение. Растрата 10 миллиардов лари, более 3 миллиардов долларов, выделенных на борьбу с пандемией коронавируса, и вскоре он обнародует материалы о том, кто и каким образом к этому причастен. Как сообщают в Минздраве, первую партию вакцины от коронавируса Грузия получит уже в конце февраля, в начале марта. 21 января правительство национальный план вакцинации от коронавируса, согласно которому к концу 2021 года должен быть привито 60% населения.